Мой друг, если ты не смотришь, как бы недостаточно предоставить подписки. Ёб, мой мне нужно шерсти. Прости. Я не хочу повстать. Что за блядь? Блядь. Вот. Я же прав. Странно, я как... Кто смотрит? Это вот кто? Что ты тут забыла? Вот твой. Ладно. О, проблема тут. А, ё. Что за место? Это бы за ручки. Страшно. Ой, прячемся. Что он делает? حمود Что он? حمود حبيبي حمود حبيبي حمود А, я твой друг. Это что? Это был сон. Ну, ща приду. Я тут. Я решаю. Отправить всех в путешествие. Ну, толк надо. Лампу поставить. Смотреть не учись. Тупо, кому тут? Чё, типа, заново? Ну уж нет. Это нет. Хотите прикол? Толку недостаточно рублей. Как думаете, платите? Ты нет. Шучу, это прикол. Ладно, не смешно. Почти 5. Побежал. Как? Постоять. Смотри, шел. Сундуки, моё. Что, звуки? О! Теперь...
Вам что? Я теперь. Это вам. Поменяйте короче. Ты тут шо? Ты тут шо? Ты лаешь солнышко. Иди вот то, я вас. Ну-ка. Кушай. Вот это. Теперь ты мой друг. Я не назвал тебя. Прошлый. Оба. Этот, конечно, мне руки. Вот, Софья, ничего. Мне плохо. Ним штяй. Он мне вот. Мне это нужно. О, смотрите. Примовки. Я хочу сумочек. Просто так. Предоставь мне сумочек. Ой. Что это? О, ё. О, казалось. Ладно, пошли. Упал. И вот. Знаешь, я не рад, что встретил тебя. Знаешь, ты тоже. Рад, конечно. Тут немножко. Кстати, тут я есть уже. Ты дурак. Прикол, я не бываю. О, куда ты? О, ё, лучше, бывает. О, ё, о, смотри. Да чё, мусор? Мусор. Да, мусор. Да, не жук. Это не топ. Топ, я с ним. Короче, мне нужно. Ну. Здесь ответ. Топ, да, жук, все вот. Пока, ну, я этот ник топ. Ясно? Не пишь. Ничего, подожди. Последний словарь. Я приду. Бомбы. Твою. Кол. Твою. Ткнемся. Просто мужик. Музыка. Ой, нет, бомбы. Веревки. Пронесло. Теперь нужно объять. Типа вот. Лоб. Привет. Я вернулся. Давай выбрать. Человек, что с главы. Это нужно тебе. Вот, типа, можно свободно графтик. Смотрите, что я могу. Непривычно, но главное. Ну, пошли. Вот, по брутату. Оставилось немного. Я
повышу, тортик. Так. Куда теперь? Понятно? Точно. Ой, прости, шутик не забыл про тебя. Побежали. Кстати, я что забыл? К чему? Вот я не это каком-то кричу. И вообще, лучше это я не когда не короче, не шесть слов, маршрут. Пошел, нужно укрыться. Туда надо. Быстро, быстро. Как всегда, умничь, как пик. Теперь будем ждать. Скажи мне, что тебе нравится. Это что? Не важно, скоро уже придет. О, погоди. Прости. Что это? Уже не... Что происходит? Решим отсюда быстро. Отлично, кажется, мы дошли. О, смотрите-ка, сейчас посмотрим. Странно. Ладно, вам то, что нужно.